Здравствуйте, у нас Ford Transit 2-литровый, и что мы хотим порекомендовать, это по приводу газораспределения. У нас здесь стоит цепь, ее необходимо менять каждые 150 тысяч километров. И в случае, когда при холодном запуске будет слышен стук этой цепи, это уже категорично и неотлагательно требует замены цепи газораспределения. В противном случае она перескочит по впускному распредвалу, и клапана ударят по поршням и лопнет постель головки, которую потом очень тяжело отремонтировать, и по мануалу должна быть замена головки цилиндров. То есть показываем вам на холодном запуске, как тарабанит цепь. Сергей, запускай. Кратковременный стук, шелест. Это уже свидетельствует о том, что цепка растянута и натяжитель не выдвигает ее как положено. Наша команда профессионалов успешно выполняет сложные ремонты, применяя оптимальные решения для обеспечения надежности и длительного ресурса двигателей. Если вы хотите получать каждую неделю новые видео об особенностях ремонта двигателей и топливной аппаратуры на СТО Ковш, подписывайтесь на наш канал.